Всем привет! Сегодня будет заливка костера. Смотрите, наслаждайтесь и залипайте на этом видео. Ставьте лайки и подписывайтесь обязательно. Я замешала смолу густой вязкости, в серединочку капнула чуть-чуть смолы и выложила на нее золотую паталь. Это будет как у нас такая серединка цветка. Далее замешала смолу с перламутровым оттеночком, добавила туда немножечко синего и голубого красителя и дальше замешиваю. Он получился очень красивый, на видео не видно, но цвет просто невероятный. И смотрите на итог. И добавила, кстати, каплю черного красителя, тоже для оттенка легкого. В серединку выливаю прозрачную смолу, а дальше зубочисткой, кисточкой, чем вам угодно, делаем такие лепесточки. В следующем видео покажу.